валяйся. Всем привет, дорогие Сосал? друзья! Сегодня мы будем играть в страшный хоррор с черными обезьянами. Одна, которая, ну вот, короче, стоит вот это вот, блядь. Вот, это мои друзья, мои коллеги. Так, вот. Иди нахуй, сука. Это Данил, а это Хохляка. Мы сегодня будем Я проходить тебе сейчас крутой... калитку Да разъебу закрой нахуй. баллы, все, пошлите. Так, Сосал? шкафчик. Валяйся. Так, Нахуя тут фонарик охуенно светил. табуретка. Кстати, прям заебись, язык, мне нравится. Прям. Это типа агент 01. Я, короче, оператор, я всегда выживаю, помните? Алло, куда ты залез, Шо, блядь? Иди Уберите от нахуй. меня это говно! Это мой дом. Это зеленый Иди флаг. нахуй отсюда. Туго стучит хуя по батарее. Так, все. Так, что Пошлите. тут у нас? Он закрылся там, блядь. Тебя сквозь стену видно, если чё. Блядь. Проснулся. Иди нахуй, сука, это мой дом. Так, красная дорожка. О, Это что? подбирай эту хуй. А, это Батарея. для меня, положи. Ой, блядь. Ух ты. Алло, фонарик не работает. Происходит. Что-то. Ну, тут даже график с реалити не влияет. Фантикей, он же Дор. Опять на Нету шкафчик лезет. ключа. Нету ключа. Так. Пока. Что Очень- она там? Очень страшно. Женщина разговаривает. Очень страшно. Я прям очкую, пиздец. Так, открываем дверку. У нас тут... Открываем дверь Вот без он. ключа. Ключик. Все, давайте, залетаем, залетаем. Ну быстрее открывайте. Так, что тут у нас? Object use the power switch. А, тут паук, что ли, будет? Что-то знакомое местечко какое-то, если честно. Сука, гандон. Ты забрал дебилоид. Ух ты. Флаки. Что за хуйня? Кто-то стучит. Да мы поняли, это я. Ты, сука, я тебе сейчас Кто-то стучит по дверям хуем ночью. А! Ох, блядь. Я разворачиваюсь. Ой, а че он встал? Давайте посмотрим. Пропал. О, Алло, куда? о, встала. Так. Ну ничего не видно. А давайте пиво в коморке закроем. Иди нах. Сука, я тебе Так. еще калитку разъебу нахуй. Я тебе сейчас калитку разъебну. Блять, ебал, закрой, хуйня ебаная. Иди сюда, я тебе сейчас калитку расхуячу нахуй. Давайте идите первые. Ебать, что это, канализация? О, А почему косточка, так это варит? мне. Давай, Ну, давай, почему грызи. так варит? А почему кажется так происходит? Ой, Почему все. происходит так, как будто у него, сука, три пениса в жопе уже побывало? Вот ты так так же же ходишь. ходишь, оно. Подпрыгивает чисто. Ну вот пивасу вот не привыкать. Так. Пивосу, да. Ты идите нахуй. Вы как будто... А! Шкафчик Блядь, поехал. Сейчас Даня просто будет сбить. О! Ну, нахуй. купить можно? Ебать, я широкий. Шкаф Открываю закрыть. двери без ключа. Ча. Книжки. О, долбоёб. Так. Ой, ебать, генератор кей. Гендер. Ой, Кентер Кей, блядь. гей. Бля, мусорка Гендер. застой был. Ёбаные фикусы. Бля, я подумал, это таракан. Чу-ча-ча-ча. А ну. Ого. Turn Пиздец. off all generators.
О, у меня сразу только генератор. Да хватит хуёмить Кто по стучит хуем батарее. по батареям? Я тоже по батарее постучал. Иди нахуй отсюда. О, сейчас вылетит. Хули А, ты это чё? свет. О, блядь. Нихуя себе. Чё, Ван У них ДФ свет, будет? у них свет с вентиляцией соединен, если что. Да ну нахуй. Плаки-плаки. Ебать. Я за угол поворачиваю, Так, тут раз я просто кошка идет напала. нахуй. О, Фу, блядь. Ой. Сейчас монитор надо вытереть. какой я тебе ща калитку разъебу, нахуй. Да ебало закрывай. Я широкий, мне надо сразу 2 двери открывать, алло. Давай, иди открывай. А тебя, блядь, шкафчики боятся так, что аж отлетают, нахуй. Ой, мать. Чё стучишь? Где Скелетон. твое ебало? А вот Почему у него ебло с другой стороны? Чё он тут стучит? еще один, смотрите. Stay dead, live dead. Это папа Марка. А хули он А это мама. Это мама. солями? Ой. Ой, блядь. Ай, блядь. Закрывай. А чё там? Это хуй. Замку и там выбежала на меня. Всё. Нихуя, блядь. Побежала, блядь. Так, ключи. Ключик. Help me. Нет, иди нахуй. Нет, иди Батарейка. нахуй. Батарейка. Открываю двери без ключа. Чу-ча. Там батарейка светится снова. Сейчас свой ханаков сосет, смотри. Здесь чего команда? Тихо, тихо. Ну вообще похуй. Ну ты... Да мне похуй. Блядь. А я прыгнуть не мог. А тут прыгать нельзя. Фух, блядь, я выжил. Игра кальмара ёбаная. Правильно игра в кальмара. Ну, плаки-плаки получается. А ты чё, умер? Да. Ты чё на меня смотришь? Кто? Ты чё, Ты да? тут заспавнился, чмо. Папа Марка заспавнился, на меня посмотрел. Ой, игра не нашел. Ой, блядь. Что произошло? Папа Марка бегает в трусах тут. С Бэтменом, который Марк выкинул. Проперженный. Обосранные. В говне все. Да, на. Я батарейку взять не могу. Так. Ну тут ничего нету. Блядь. Опять заспавнился. Я на него наорал. Ардур Скрим, блядь. Да. Так, чё, куда дальше? А чё нам надо-то? Нахуй. У тебя сколько тюбиков этих? Один. У меня 2. Все, по идее. Это Алур, да? Алур и этот? Что-то там. Да. Так, Грин. Green тюб. Red тюб. Оранж надо еще найти. Оранж? А, у тебя оранж нету? Я думал, у тебя оранж есть. Не, у меня зеленый. Бля, жопа чешется. Да пошла нахуй, что? Мама Марка подошла в комнату. О, вот он. Пошли. О, тюбик. А, это, блядь. Страшно, Это этот, блядь, это шкаф. Я думал, это опять папа Марка пришел. Слендермен. Слендермен. Чё лампочки мигают? Это сос, типа сос. Пошла нахуй. Реально. А на Рокстар Нет, иди нахуй. хуй стал. Нет, иди нахуй. Ой. Пиздец. Нет, иди нахуй. Говнарь. Нет, иди нахуй. Это Undertale перевернутая эта хуйня, понял? Реально. Да. Так, 2 дверки открываем. Открывай!
Ли! Бля! Насчет Это что? здоровья. А где кнопки? Да ты тыкать, алло. Я шлепаю, видишь? Бонь, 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 Ебать, бонь, мы бонь, бонь. нас в психушку, по-моему, посадили. Не. Бань, бань, бонь, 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 бонь. А, у меня еще 2 батареи есть. Сука, нихуя не видно. О, ковбор. Я нашел уже монтировку, алло, погнали. Ой, блядь. Давай с монтировкой нахуй. Может туда зайдем, в ту Кто-то комнату? стучит хуем по батарее в ночь. Ну, иди, А. зайди. Да мне... Ладно. Ой, блядь. О, Он тут батарейка. башкой долбится, бедненький. А, они оба башкой долбятся. Один об стекло, другой об этот. В одно окно смотрело двое, другой долбится об стенку. Ебать, это что? Ой. Сатани, уебать. Охуеть. Нихуя На себе. Rockstar Здорово. Pop стал, хуй стал. Это Марк, короче, обосрался, ему свечку зажженную в жопу засунули, он бегает, видишь, как угорелый. Папа Марка в обосранных трусах. Марк, дай мне трусы, нахуй, Марк. Опять кто-то бьет хуем. Так. Кто-то бьет хуем по батареям ночью. Видишь, там это телевизор, походу, мигает. Подвал. Find the key for the door. Фак. Ой, меня за это забанят. Я лучше не буду говорить. Ладно, фак нигер, фак нигер, фак... А, это замок нужен. Ну, это замок нужен. Ты нашел ключ? Нюхай ключ, я не знаю, где он. Понюхай. А вот он, походу, валяется, блядь. Нет, это батарейка. Блять. Орет еще тут. На Мудак. маму свою парешь, шлюха. Получай, шлюха. Да где тут этот... На, Алло, получай. а что у меня с фонарик? Ладно. О, Окей. нашел. Пошли. Ну вообще фонарик не включается. О, включился. И не выключается. Да не надо лучше. Сработало. Наконец-то. Выключился, блядь. Open the door. Мы идем к могиле. Что, блядь? Прадеда Мухаммед Али. Что за фризы сейчас были? Это хуйня, короче. Там красная комната, о нет, мне страшно. Алло, у меня игра зависла, когда я фонарик беру. Так, запись идет. Нормально, он на месте бежит. О, ебать, тэпнулся. В смысле, алло? Ты у меня тэпнулся ко мне. О, 4 души. Одна душа. Ебать, они улетают смешно. Фу, блядь. Оба, пенис показал. О, там этот чубзик в клетке. Сейчас будем прикалываться над ним, чекай. Мы его сейчас колоть будем. Здорово, О! Лаки-плаки. Почему клетка двигается, алло? Я Ты чё? Стабилизейшн. Ух ты, Ой, блядь. ух ты. What here Чё, блядь? monster has broken laws. It seems the testing has gone wrong. Ну, блядь. The basement needs to be... Идите нахуй, короче. Все, пока всем, дорогие друзья. Пиндосы ёбаные. Get out, сам иди нахуй. Ну, короче, всем пока. Всем спасибо за Нет, иди нахуй. просмотр. Нет. Надеюсь, этот видеоролик наберет много лайков и Нет, иди подписок. нахуй. Всем удачи, Нет. всем Нет, иди нахуй. пока.